К сожалению, не так быстро, как хотелось бы. В свое время, позволите, было принято решение Министерства по чрезвычайным ситуациям, но это было уже Державна служба начальной ситуации, Зато штаты. Мы инициировали по предварительной договоренности с органами власти Баштанской республики, наверное, о том, что у нас один... Регион целый, это вот северо-восточный курс, я бы так называл, что касается Казанки, Новобуга и Баштанки, был практически не прикрыт ну, нашей службы, если можно сказать. Это государство в свое время взяло на себя определенные обязательства, о чем было записано, начиная от Конституции и, естественно, Кодекс гражданской защиты. Что очень четко сказано, что функция державы, есть это обучение население прежде всего, вопросом гражданской защиты. То есть нашей с вами безопасности. И, к сожалению, редкие наезды, которые происходили, по различным причинам, возможно, они были в чем-то объективные, где-то просто недоработка человеческих фактов, но крайне редко, и такими выездными методами было сложно системно заниматься обучением населения. То есть уметь научиться защищать себя, это уже ну, наверное, 50% успеха. И все-таки руководство министерства пошло навстречу, и они э, включили, и баштанский учебный пункт появился. Вот. Это было сделано 11 февраля 2015 года. Вот. Я оставляю вот такой штат, ну, выписка, естественно, штат большой сам по себе, э, вот, оставляю его у заведующего учебным пунктом Светлана Павловна, пожалуйста Это вам Прежде всего, что хотелось бы отметить это, собственно говоря, понятно, что органы власти, безусловно, знают не просто знают и понимают что, э, зачем обучать население и, собственно говоря, должностных лиц прежде всего У нас в прошлом году летом, в августе месяце обучался и губернатор показывал своим примером в Киеве, это квота кабинета министров и э, уже третий раз обучался первый заместитель Романчук, Романчук Николай Павлович на курсах. Но ну, это было у нас непосредственно э, на улице Волончарского 2 в городе Николаеве. И они э, дважды давали совершенно четкую определенную команду э, руководителям э, на местах, в районах, прежде всего, и рекомендовали э, органам местного сопротивления э, самоуправление То, что первые лица безусловно должны обязаны прийти обучение. Мы с вами знаем, что в год назначения каждый руководитель, начиная от первого лица района, ну, обязан прийти обучение. Значит, на сегодняшний день, естественно, все руководители районного уровня, ну самое главное звено, то, которое движет жизнь, вот, все практически прошли обучение, за исключением там нескольких заместителей. Вот. А так, собственно говоря, кого и команду губернатора и буквы закона все выполнили. Вот. Понятно, что в этом вопросе тоже очень много проблем, трудностей, недостатков, как и во всех остальных сферах деятельности. Но самое главное важное то, что я хочу подчеркнуть, так как относятся с каким пониманием и желанием, чтобы это было и сделано было в полной мере, по возможности, конечно. как вот в Баштанском районе мы были летом у вас тогда, спасибо огромное, вы нас приняли, и так заложено было ну, в душе, в сердце. Вот. И с каким пониманием подошли и выбрали такое прекрасное место в центре города. Ну, я считаю, об этом, о таких отношениях можно просто только мечтать. И поэтому, естественно, перед нами в целом, как перед областным центром учебно-методическим, стоит основная задача все сделать для того, обеспечить, чтобы... Максимально люди знали, понимали, представляли, что такое жить на территории и Баштанского района, и Молбузского, и Селиновского. Не суть важна. Наши люди везде, они одинаковые, одинаково прекрасные. И должны находиться в безопасности. Поэтому та часть, которая касается обучения людей, и то, в каком тандеме происходит, вот, и я уверен, будет происходить здесь, это... Залог просто успеха, того, что люди наши будут в безопасности находиться. Потому что как относится к организации этого вопроса, так относится и к самой безопасности. Это слишком более чем очевидно. Вот. И просто в двух словах. Государство на сегодняшний день не на словах, а на деле в значительной степени поднимает рейтинг необходимости обучения. Если раньше принималось каждый год в ноябре, в декабре месяце распоряжение губернатора о том, что на следующий год необходимо определенное количество обучений, то сегодня уже на выходе распоряжение кабинета министров, в котором есть Николаевская область. Вадим Иванович Мериков подписал позавчера в РУ, в пятницу, да? В пятницу подписал. точно. Да, уже отправили на кабинет министров погоджения по Николаевской области конкретные фамилии, людей, то, как оно должно пройти обучение, я имею в виду государственный сектор. Людей. Именно вопросов гражданской защиты. Параллельно, конечно же, пожарная безопасность. Когда я рассказывал о том, что именно, почему именно в Баштанке. Ну, понятно, не потому, что там просто прекрасные люди и все. Безусловно, есть какая-то аргументация, Есть конкретные, ну, аргументы, которые свидетельствуют, что лучше для дела именно в Баштанском районе. Вот. И вы, вы, наверное, Намного лучше меня знаете эти аргументы. И когда я узнал, что по целому ряду и фискальных органов, и всех остальных здесь будет центр, а уже все остальные районы будут как бы замыкаться на этот центр, мне было очень приятно, значит, я тоже не ошибся в выборе, когда мы советовались, когда мы приезжали сюда и говорили об этом, и была полная поддержка. А если еще и понимать, что ну, здесь намного более передовому люди относятся ко всему ко всем сферам деятельности, более, ну, это не современное, это наверное, некорректное слово, а более с глубоким пониманием и неравнодушием, Вот это важно. Но можно только мечтать о том, что он будет. Сегодня вот это произошло, я поздравляю руководителей района э, с тем, что вот он открылся этот центр. Вот. И э, очень надеюсь, что... Вы действительно, пройдет какой-то период времени, вы скажете, ребят, вам спасибо за то, что вы действительно помогаете. И чтобы Мы вот... сейчас скажем спасибо, не будем Просто это в лице вот этой девочки, молодой, прекрасной, но здесь будет, когда только будем учиться, тренироваться, как правильно делать, когда условный бензовоз где-то перевернется или еще что-то, то вот... Целый отряд в ее лице сразу же будет здесь и будут помогать столько, сколько необходимо. Не просто помогать, не просто указывать, что нужно сделать, а создавать все эти документы, тренироваться. И когда будет уже время, час пик наступит, то есть например, по гости власти скажут, покажите, как вы умеете. Я уверен, что здесь будет все на высочайшем уровне.